Иван Андреевич Крылов. Стрекоза и муравей. Попрыгуни, стрекоза, лето красное пропело, оглянуться не успела, как зима катит в глаза. Помертвело чисто поле, нет уж дней тех светлых поле, как под каждым елиском был готов и стол, и дом. Все прошло зимой холодной, нужда, голод настает. Стрекоза уж не поет, и кому же в ум пойдет на желудок петь голодный? Злой тоской удручена, к муравью ползет она. Не оставь меня, кум милый, дай ты мне собраться с силой, и до вешних только дней прокорми и обогрей. Кумушка, не странно это, доработал ты в лето, говорит ей муравей. То-то воля, голубчик, было в мягких муравах у нас, песни резал всякий час, так что голову скружило. А так ты и без души лето целое все пела, ты все пела, это дело, так поди же попляши.